Утро 20 июля началось с жары и безветрия. На соседнем мысу проснулись соседи-рыбаки, стали там готовиться к очередной рыбалке. Ну и мне пришлось вставать, собираться и дальше отправляться. Вот сейчас я на таком небольшом необитаемом островке. Здесь обитают только чайки, вон они орут. До берега километра 4, туда километра 2. Вон туда, между островами, сейчас я пойду. В сторону острова Великий. Потратив больше часа на то, чтобы догрести сюда, вот на эти острова Ягодные. То есть я греб где-то 4 часа. 4 километра с лишним. Дальше мне идти вон туда дальше. Там где-то протока Лапская. Но сейчас, раз острова Ягодные, надо посмотреть, что здесь за ягоды. Действительно ли они есть. На предыдущем островке мне удалось там найти почти спелую чернику. Может, и здесь тоже есть. Вот эта сторона южная, здесь должна быть ягода. А что-то нет. О, есть, ну какая мелкая. Ой, ужас. Даже брать не хочется. Голубики не видать. Черника жутко мелкая. Ладно, пойду дальше. Может, в другом месте повезет больше. Так, что здесь имеется? Здесь имеется вот такая вот голубичина. Кислая еще. Здесь тоже несколько штук. Ну, а снимается тяжело. Значит, еще не спелая. Тут, как всегда, запасы китайских сетей. Вот не понимаю людей, зачем это все. Это же сети одноразовые. Вот положил ее, все. Использовать ее уже невозможно. Когда гребешь по обширной озерной глади, то, в общем-то, и снимать нечего. Берег далеко. Ничего не видно. Фу, кислятина. А когда высадишься на берег, тоже особо-то не поснимаешь. Ну, что это за пейзажи? Была бы нормальная вода, тут хотя бы так все было прикрыто. Только кое-где камни торчали, было бы живописно. Вот когда я был первый раз здесь в 2000 году, тогда воды было много. Вот тогда было красиво. А потом почти каждый раз тут, оказывается, вода слита. Все это безобразие обнажено и смотреть нечего. Вот он такой весь. Вот. Все. Это был весь островок. Вот тут вот сосенки растут. Там вон еще несколько этих индрасилий. А тут внизу, внутри, о, какой, как бьет, мягкий такой. И не сильно толстый. Ба. И тут кругом эти самые. Короче, вот. Место для палатки. Как угодно можно ставить. Входом в любую сторону. Дровишки кое-какие, шишки есть для печки. И вот тут вот место для погулять, набережная, так сказать. Вот по этой набережной можно, как это там, вальсировать, глиссировать. Короче, вот от сих пор и вот это все набережная. Вот такой островок. Ну, я бы на нем остался, но, к сожалению, сейчас время только обеденное. Еще нужно грести часов хотя бы до 5-6 вот за эти вот острова.
там будет протока Лобская, в озеро Лобское. И где-то там надо найти подобный же островок. Ну или в общем какой-то хорошенький.
стояночка, чтобы пообедать. Вот к 4 часам достиг такого неизвестного безымянного островка. Солнышко наконец-то скрылось, но зато там он идет такая пелена, и уже тут слегка капает. Так что, думаю, надо останавливаться, потому что к ночи наверняка будет дождь, может с грозой. Ну, после такой жары нередко бывают шквалы и грозы. И вот тут где-нибудь расположиться. К сожалению, в самом затяжке места не нашлось, а где-то вот тут вот наверху можно встать. Вот на такой вот перине из черничника. Кстати, черника уже начинает созревать. Это хорошо. Черничку я, как всегда, люблю. Пока ее еще немного. Потом ее уже есть становится невозможно. Вот, короче, здесь сейчас буду располагаться. Тент ставить основательно, чтобы шквалом не сдуло. Ну, а дальше потом завтра уже идти туда, вон там, так вроде остров Великий. И туда дальше в Обскую Западь. Сегодня круглая дата, 20 июля. Как раз 2 недели, как начался этот поход. И остается ровно месяц до того дня, когда я должен быть на острове Крестовом, чтобы успеть дойти до Кандалакши. Сегодня с утра было солнечно, безоблачно, а к вечеру вот тут дождик шел. И наконец-то я вот соорудил здесь большой костер. То все не из чего было.
Когда я был метрах в 300 от этого места, то увидел, что вот здесь вот быстро переплывает воду какое-то животное. То ли с большими ушами, то ли с маленькими рогами. Против солнца не очень ты разглядишь, далеко было. Я думаю, что это косуля. Что-то похоже по силуэту головы. И значит, она скрылась где-то там. А вон там он где-то должен быть поворот в эту самую Лобскую протоку. Сейчас я пройду между камней, и там видно будет. Вот вход в протоку Лобскую. Здесь имеются туристы в огромном количестве. Ну вот сейчас, если идти дальше вдоль подветренного берега, то должно быть легче. Ветер уже не будет так сильно крутить байдару. Совсем стало хорошо. Осталось дойти почти до озера Лобского и где-то там остановиться, не проходя деревню. Сегодняшний ветер боковой меня прямо-таки вымотал. И я упал почти что напротив этого поселка Лобская Запань, вот тут на островке. Вот от ветра более-менее загородился, сейчас надо чайку попить. Надеюсь, что ветер все-таки к ночи стихнет. Здесь-то у меня тихо, хорошо. Первым делом надо организм насытить влагой. Вот тут пригодятся шишки с предыдущего острова. На этом тоже шишки есть, но их еще собрать надо. И заодно впрок накипятить воды питьевой. А то сегодня все закончились внезапно.